В дни школьных каникул площадь Дома детского творчества собрала всех желающих на богатырские забавы. Спортивная игровая программа по мотивам русских народных сказок в нашем городе прошла впервые. Новый формат юным сосногорцам пришелся по вкусу. Мне понравился кидать колечки, конечно, не получается кидать с первого раза, но интересно. Мне понравилось переходить через туннель, там интересно. Игровая программа включала в себя 7 станций. Ловкость, сила и, конечно же, командный дух – основные составляющие богатырских забав. Организаторы уверены, такая форма досуга формирует в подрастающем поколении патриотизм и здоровый образ жизни. Занимать детей в каникулярное время крайне важно, потому что у детей появляется много свободного времени. И очень хочется, чтобы они занимались таким полезным, социально одобряемым досугом. И богатырские забавы – это новый формат анимационной деятельности для детей среднего школьного возраста. Мы формируем и патриотизм, и здоровый образ жизни. Что может быть лучше, веселее, чем игры на свежем воздухе. И соревновательный элемент присутствует в этом мероприятии. Кстати, к спортивной игре подключились и юные волонтеры. Восьмиклассник Дмитрий Задорин в школе волонтеров с сентября прошлого года. Сюда он пришел вместе с одноклассниками. Говорит, дело стоящее. Мы дома не сидим, у нас все время есть дело, и мы хоть чем-то занимаемся, не бездельничаем. Нам это интересно, мы помогаем детям, взрослым. Независимо от итогов, юные богатыри получили главное. Их каникулы проходят с пользой и не у экранов компьютеров, а в хорошей компании на свежем воздухе. Культура древних коми, герои сказок и легенд. В городском музее для юных сосногорцев состоялся традиционный музейный час. Образовательная программа прошла в дни школьных каникул. Организаторы уверены, что изучать историю можно не только за школьной партой. Помимо лекций проводим, конечно же, еще программы с элементами игровой деятельности. Допустим, квест по коми-охотничьему календарю с изображениями 9 животных и периодами, когда на какого животного охотиться. Потом, конечно же, очень интересные видеофильмы показываем детям, которые предоставлены Национальным музеем Республики Коми. Все мультфильмы выполнены в формате 3D. По словам работников музея, такие мероприятия пользуются большой популярностью среди подрастающего поколения. Мультфильмы, загадки, викторины, мастер-классы, экскурсии. В каждой из программ есть чему научиться юным сосногорцам. К слову сказать, в начале апреля в городском музее стартует конкурс плакатов «Сохраним мир вокруг себя». Он посвящен Году экологии в России и направлен на привлечение внимания населения к экологическим проблемам современности. Принимаются творческие работы в виде плакатов в формате А3, А4, выполненные в любой технике, красками, фломастерами. Все зависит от фантазии. Могут быть использованы любые фотографии. По возрастной категории работы принимаются от детей от 6 до 9 лет и от 10 до 14. Все подробности в нашей официальной группе ВКонтакте или по телефону 693 04. Работы принимаются до конца июля. Отборочный этап состоится в августе. Тогда же и будут подведены итоги конкурса. Танк, фонтан, пиратский катер и даже аэросани. Фантазия юных участников безгранична. Они с энтузиазмом берутся за выполнение любого этапа первого муниципального фестиваля «Робофест». Сначала собирают модели, а потом с гордостью их демонстрируют. У нас 2 модели. Складной велосипед и аэродриссер. А что такое? На батарейке. Аэродриссер – он может и по воде, и по земле. Основная цель «Робофеста» – сформировать творческое мышление и дать младшим школьникам практические навыки конструирования и роботехнического проектирования. Местом проведения не случайно стала 3-я Сосногорская школа. Именно наша школа являлась пионером в освоении робототехники среди детей младшего возраста. То есть когда-то еще почти 2 года назад мы начинали это направление осваивать, и наш учитель, начальник класса Маракулина Ирина Леонидовна является пионером в освоении. Она первая осваивала программы робототехники для учеников начальных классов, и сейчас ее команда также выступает на этом фестивале. И очень приятно, что робототехника начала развиваться и в других школах, и мы надеемся, что в скором времени будут заниматься не только ученики начальных классов, как сейчас на фестивале, но и ученики старшего и среднего звена. И этот фестиваль получит новое развитие.
Команда 5-й школы, что называется, на ходу, собирает из лего радиоуправляемую машину с прицепом. Дома процесс не прорабатывали, признались мальчики, потому и торопятся. Никита Коваль в прошлом году уже участвовал в специальной площадке «Роботоша». Говорит, собирать модели из конструктора – его любимое занятие. Он строит корабли, машины, дома. Мечтает собрать своего робота. Машину какую-нибудь, чтобы она трансформировалась в вертолет. Во время фестиваля школьники не только собрали различные модели из конструкторов, но и стали участниками мастер-классов по использованию 3D-ручки и принтера, а также демонстрации лего-конструктора «Космические проекты». Завершился фестиваль выставкой моделей, собранных командами. В четверг в Сосногорске будет облачно, пройдет снег. Ночью -5, днем около нуля. Ветер северо-западный 4 метра в секунду.